Я начала писать, наверное, лет в 5. Слова слетали с строчки, как будто между прочим. Слова слетали с губ, неведом было скук. Потом росла, взрослела, и рифма приболела, а мне ж не до нее взялась жизнь за свое. И только редко строчки, как теплые денечки, роились в голове, спросив, а рифмы где? А рифмы сиротели, им тяжело безделье, и жизнь потеряла краски, все чаще в жизни маски. И вот случайно, как бы вдруг, слова собрались в дружный круг и полетели, полетели навстречу солнцу и капели.